Хочется любви взаимности, когда сердце внутри поет. Хочется быть с прекрасной девушкой, но не покупать ее. Она говорит, вот сначала ты мне вот это вот сделай, а потом вот я буду тебя вот за это любить. И сразу как будто идея любви превращается в тонкую нить. Хочется просто любить тебя и не думать, что я тебе должен. Хочется просто любить тебя. Давай посмотрим, как это возможно.